Удар рукой в корпус. Прежде всего мы сгибаем 4 пальца, собираем кулачок и большой палец мы ложим на среднюю фалангу пальца. То есть если мы возьмем палец, у нас состоит из трех фаланга и средняя фаланга, наша вторая, ложится большой палец. Ударная часть кулака это указательный и средний палец. Становимся в левостороннюю либо правостороннюю стоечку. Руки мы собираем ближе к лицу, но не прижимаем их. Первым здесь, а первым ближе к лицу. И выводим руку, разворачивая ладонь вниз, вперед, корпус, прижимая локоть так же, как можно ближе к телу, притирая его. Локоть до конца не выпрямляется. Также присогнутые ноги. Работает у нас ведро, идет плочек бедра, за ним идет рывок плеча, и после этого только...